잠깐 서로 인사 나누시고 말씀 시작하겠습니다. Давайте поздороваемся друг с другом, поприветствуем и начнем наше служение. 함께 기도하겠습니다. Давайте начнем наше служение с молитвой совместно. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사드립니다. Святостный Господь Отец наш, полный любви и милости, мы благодарим Тебя. 지옥 형벌을 받아 마땅한 저희들 십자가의 보혈로 구속해 주시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 진심으로 감사드립니다. Благодарим Тебя, Господь, что мы были достойны того, чтобы попасть в ад, но Ты дал нам, Господь, спасение благодаря крови Иисуса Христа драгоценной, и ведешь нас в Царство Небесное. 특별히 소망에 합당한 삶을 살아가도록 진리의 말씀을 주셔서 감사드립니다. Благодарим, Господь, что мы имеем надежду, что Ты даешь нам слово истины, чтобы мы жили в этом слове. 이 세상에 사는 동안 거룩함과 순종으로 주님의 말씀을 따라갈 수 있도록 따라서 살아갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Веди, Господь, пока мы живем в этом мире, чтобы мы жили в святости, чтобы были послушны Твоим словам. 연약한 육신으로 말미암아 범죄하지 아니하도록 또한 지켜 주시옵소서. И тело наше, Господь, оно слабо, сделай так, чтобы мы больше не грешили. 우리의 남은 삶이 주님의 영광과 주님의 복음과 교회를 위한 삶이 될 수 있도록 늘 은혜 가운데 보호하여 주시옵소서. Храни нас, Господь, всегда благодати, чтобы мы весь остаток своей жизни могли посвятить благовествованию, чтобы как можно больше людей спаслось. 주일을 맞아서 저희들 한 자리에 모아 주신 은혜 또한 감사드립니다. И также, Господь, благодарим, что даешь нам сегодня Господний день, чтобы мы могли собраться здесь в одном месте. 이 시간 주님께서 우리 가운데 함께 하셔서 참으로 필요한 말씀들 올바로 깨닫고 주님의 사람으로 살아갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Веди, Господь, это служение, чтобы мы поняли каждое слово Твое, уразумели это слово, чтобы могли всегда жить во Христе. 이 시간 함께하지 못한 모든 형제 자매들 어느 곳에 있든지 더욱더 주님의 교회와 주님의 말씀을 생각나게 하여 주시옵소서. Благослови тех людей, которые сегодня отсутствуют здесь, чтобы они еще больше взывали Слову Божьему, всегда думали о Слове Божьем, стремились к Нему. 또한 각자의 처소에서 필요한 은혜로 채워 주시옵소서. И где бы они ни были, Господь, пусть благодать изобилует там. 이 시간 주 성령께서 우리 가운데 함께 하시고 역사하여 주시기를 바라며 우리를 구속하시고 지금도 살아계신 주 예수님 이름 받들어 기도드렸습니다. Желаю, чтобы Дух Святой пребывал сегодня на этом служении вместе с нами. Во имя Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа мы вместе молимся. 아멘. 네, 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Писание. 빌레몬서입니다. Послание к Филимону сегодня. 빌레몬서 8절부터 Читаем 21절까지입니다. послание к Филимону, стихи с 8 по 21, страница 262. Страница 262. Послание к Филимону с 8 по 21 стих. 네, 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. Если нашли, давайте все вместе приступим к чтению с 8 стиха. «Посему, имея великое во Христе дерзновение, приказывать тебе, что должно, по любви лучше прошу не иной кто, как я, Павел, старец, а теперь и узник Иисуса Христа, прошу тебя о сыне моем Анисиме, которого родил я в узах моих. Он был некогда негоден для тебя, а теперь годен тебе и мне, я возвращаю его. Ты же прими его, как мое сердце. Я хотел при себе удержать его, дабы он вместо тебя послужил мне в узах за благовествование. Но без твоего согласия ничего не хотел сделать, чтобы доброе дело твое было не вынуждено, а добровольно. Ибо, может быть, он для того на время отлучился, чтобы тебе принять его навсегда. Не как уже раба, но выше раба, брата возлюбленного, особенно мне, а тем больше тебе и по плоти, и в Господе. Итак, если ты имеешь обращение со мною, то прими его как меня. Если же он чем обидел тебя или должен, считай это на мне.
Я, Павел, написал моей рукою, я заплачу, не говорю тебе о том, что ты и самим собою мне должен. Так, брат, дай мне воспользоваться от тебя в Господе, успокой мое сердце в Господе, надеясь на послушание твое. Я написал тебе, зная, что ты сделаешь и более, нежели говорю. Аминь. 예전에 우리가 유다서를 공부한 적이 있습니다. А недавно мы изучали послание к Иуде. 성경 안에 짧은 성경들이 많이 있습니다. Насколько мы знаем, Библия содержит книги, которые содержат по одной главе, допустим. 자, 기회가 닿는 대로 짧은 성경들을 전체적으로 한 번씩 생각해 보려고 합니다. И как только представится возможность, я собираюсь, наверное, каждый раз при возможности разбирать вот эти главы, которые краткие такие главы. 의외로 짧은 성경 속에서 하나님께서 우리에게 많은 교훈들을 가르쳐 주십니다. Несмотря на то, что эти книги содержат всего, допустим, одну главу, там можно очень многому чему научиться, и Господь дает нам знания. 우리가 잘 아는 것처럼 빌레몬 성경은 사도 바울이 감옥에 갇혔을 때 기록한 성경입니다. Насколько мы знаем, послание Филимона было написано апостолом Павлом, когда он находился в темнице. 이 짧은 성경을 통해서 복음이 실제로 어떻게 역사하는가 하는 것을 말씀하고 있습니다. На самом деле, через это короткое писание нам доносится, вот как проповедуется Слово Божие. 내용은 다들 잘 아실 거예요. Но содержание данной книги, наверное, всем известно хорошо. 자, 빌레몬에게 오네시모라고 하는 종이 있었습니다. А мы знаем, что у Филимона был раб по имени Анисим. 이 오네시모는 빌레몬에게서 무언가를 훔쳐서 로마로 도망간 거예요. И, видимо, Анисим когда-то что-то украл у Филимона и ударился в бегство в Рим. 로마로 도망간 오네시모는 하나님의 섭리로 말미암아서 감옥에서 이 바울을 만나게 됩니다. И вот этот Анисим, который, в общем-то, ударился в бегство в другие места, и по провидению Божьему он встречает апостола Павла в темнице. 그 감옥에서 바울을 통해서 구원받게 됩니다. И, находясь в темнице, благодаря апостолу Павлу, он получает спасение. 바울은 먼저 이 오네시모를 위해서 이 편지를 기록해서 빌레몬에게 전달한 겁니다. Итак, апостол Павел написал письмо вот ради Анисима, чтобы это письмо дошло до Филимона. 왜냐하면 빌레몬이 오네시모를 용서하고 그를 회복시켜 주기를 원했기 때문입니다. Потому что Павел хотел, чтобы Филимон простил Анисима и освободил его от рабства. 이 바울의 마음이 바로 주님의 마음일 겁니다. Я считаю, что как раз то, что творилось в душе у Павла тогда, это отражает состояние души Бога. 여기에 등장하는 세 사람이 있습니다. Итак, мы видим, что три персонажа, три личности в 첫 этом 번째가 письме. 빌레몬입니다. Первая личность – это Филимон. 이 빌레몬은 골로새 교회의 유력한 Это 사람이었습니다. был очень влиятельный человек, который, в общем-то, служил церкви в Колоссах. 성경에 소개하는 대로 그는 복음의 동력자였습니다. И как Библия представляет его, он был сподвижником благовествования. 복음을 전하는데 많은 유익을 끼쳤던 사람입니다. То есть, видимо, когда он проповедовал, он очень приносил был влиятельным человеком, большую пользу приносил. 빌레몬서 처음에 그의 자매 아비아와 함께 군사된 아키뽀라는 설명이 나옵니다. А в начале послания мы видим, что там речь идет об Апфии, сестре, и об Архипе. 그들의 가족도 복음의 동역자였다는 것을 우리는 알게 됩니다. То есть получается, что эта вся семья служила в благовествовании. 동시에 이 빌레몬의 집에 있는 교회가 있다고 성경은 얘기하고 있습니다. И в то же время Библия говорит о том, что у Филимона была своя церковь. 한 개인이 주님 앞에 돌아서면 그 개인의 가족에게로 믿음은 증거가 되고 그들도 주님의 사람으로 변화가 되는 То есть 겁니다. получается так, когда один человек принимает Господа, то и рядом люди, и сподвижники, члены семьи тоже принимают веру и становятся, в общем-то, 한 служителями. 개인의 영향력이 가족을 넘어서 마침내 교회에까지 이르게 된다는 것을 우리는 발견합니다. То есть мы обнаружили, что влияние одного человека настолько сильно, что благодаря ему образуется, видимо, домашняя церковь, а потом и церковь. 자, 빌레몬서 4절에 보면 이 빌레몬에게는 주 예수와 모든 성도에 대한 사랑과 믿음이 있다라고 얘기를 하고 있습니다. В стихе 4 написано: «Благодарю Бога моего, всегда вспоминая о тебе в молитвах моих». 자, 구원받은 형제 자매들에 대한 사랑은
먼저 주님에 대한 사랑에서 비롯되는 겁니다. То есть, когда человек любит своих сподвижников, там, членов церкви, это означает, что вот это исходит от Божьей любви на самом деле. 이 빌레몬이 믿음으로 한 교제가 있다고 얘기하고 있습니다. То есть Филимон говорит, что есть общение веры. 이 교제를 통해서 그리스도인들 교회 가운데 있는 선을 우리는 분명하게 알 수 있고 드러난다고 얘기하고 있는 겁니다. То есть через это общение веры мы обязательно узнаем и познаем добро во Христе Иисусе. 특별히 7절에는 이 빌레몬으로 말미암아서 성도들의 마음이 평안함을 얻었다 이렇게 되어 있습니다. Еще в стихе 7 мы узнаем, что благодаря Филимону, благодаря его любви, то есть успокоены сердца святых, то есть у братьев и сестер есть мир в душе. 내가 정상적인 신앙생활을 하고 있다면 교회 가운데 있는 성도들이 나로 말미암아서 마음에 걸림이 되는 것이 없고 참으로 평안함을 누릴 겁니다. То есть, на самом деле, если я веду нормальную жизнь как христианин, то значит, благодаря я оказывает хорошее влияние на окружающих людей, что у них есть всегда мир, покой, ну нету такого, чтобы они обижались на меня. 옥에 갇혀 있는 바울도 이 빌레몬으로 말미암아서 그 위로와 격려를 얻었다고 성경은 얘기하고 있습니다. То есть Библия говорит о том, что и Павел, который находился в тюрьме, он получал какое-то утешение, ободрение благодаря Филимону. 자, 오네시모는 빌레몬에게서 돈을 훔쳐서 도망친 노예입니다. Итак, мы знаем, что Анисим когда-то украл деньги у Филимона, он ударился в бегство, будучи рабом. 감옥에서 바울을 만나서 회심을 경험했습니다. И, встретив апостола Павла в тюрьме, он обретает веру в Христа. 자, 본문 11절 12절을 함께 읽어보죠. Давайте посмотрим 11 и 12 стихи. Читаем. «Он был некогда негоден для тебя, а теперь годен тебе и мне, я возвращаю его. Ты же прими его, как мое сердце». 자, 전에는 내게 무익하였으나 이제는 나와 내게 유익하다고 얘기했습니다. То есть некогда он был негоден для тебя, а теперь годен тебе и мне. 하나님 앞에서 무익한 사람이 구원으로 말미암아 유익하게 변화가 되는 거거든요. То есть речь идет о том, что негодный человек, потом через изменение он становится годным для Бога. 바울은 이 오네시모를 내 신복이다 이렇게 얘기하고 있습니다. Павел говорит насчет Анисима, что он является его как бы сердцем. Он говорит, прими как сердце мое. 자, 원어 성경에는 심장이라고 이렇게 표현이 되어 있습니다. В оригинале написано сердце, да? 자, 심장은 사람에게 가장 소중한 겁니다. Мы знаем, что сердце это самый важный орган у человека. 종이었던 오네시모가 구원을 받고 사도 바울, 즉 주님께 혹은 복음의 입장에서 심장처럼 가장 소중한 사람이 되었다고 얘기하고 있는 겁니다. То есть речь идет о том, что когда Анисим принял веру в Христа, он стал спасенным человеком, он стал очень драгоценным для апостола Павла, как сердце его. 골로새서 4장 9절에는 이 오네시모에 대해서 신실하고 사랑을 받는 형제라고 기록하고 А 있습니다. послании Колоссянам написано об Анисиме, что это верный и любящий брат во Христе. 자, 세 번째로 바울이 등장합니다. Третья, значит, личность – это апостол Павел. 이 바울은 갇힌 중에 낳은 아들 오네시모를 위해서 간절히 구하고 있습니다. И мы знаем, что апостол Павел, находясь в темнице, очень переживал, наверное, за судьбу Анисима. 빌레몬의 허락을 구하고 있는 Он 거예요. просит Филимона, чтобы он дал разрешение. 자, 우리가 잠깐 생각해 보죠. А давайте поразмышляем. 오네시모는 구원받았지만 여전히 종입니다. Мы знаем, что Анисим спасенный человек, но на самом деле он оставался в статусе раба. 종은 주인의 И 소유물입니다. мы знаем, что раб – это собственность хозяина. 주인의 소유물인 것을 바울이 알고 있기 때문에 이 오네시모를 주인에게 돌려보낼 필요가 있었던 거예요. То есть Павел знал, что поскольку Анисим еще является рабом Филимона, он знал, что его необходимо направить к его хозяину. 그래서 오네시모의 손에 이 편지를 들려서 빌레몬에게 보낸 거거든요. И вот он вручает письмо, которое написал Павел своей рукой, Анисиму и отправляет Филимону. 우리가 분명하게 아는 것은 하나님께서 이 짧은 성경이 전체 성경 속에 포함되는 것을 기뻐하셨고 그렇게 하셨다는 겁니다. Я считаю, то, что написано вот здесь в Филимоне, то есть все содержание, оно как бы отражает, наверное, сердце, душу Господа, то есть там кроется радость.
이 짧은 성경을 통해서 하나님께서 우리에게 말씀하시고자 하는 바가 있다는 겁니다. То есть речь идет о том, что даже в этом кратком писании есть какое-то послание Бога для нас. 자세히 한 사람 한 사람씩 우리가 살펴보도록 하죠. И поэтому, наверное, стоит разобрать, наверное, каждую личность детально. 자, 오네시모에게서 우리는 죄인의 모습을 발견하게 됩니다. То есть, разбирая личность Анисима, мы должны определить, что есть вот поведение грешника. 오네시모가 어떤 사람인지 조금 생각해 봅시다. Давайте поразмышляем, каким человеком был Анисим. 그는 첫 번째 종이고 노예였습니다. Первое, он был рабом, так? Он был слугой. 성경은 죄를 범하는 자마다 죄의 종이다라고 얘기하고 있습니다. А Библия говорит о том, что каждый человек, который согрешил, он является рабом греха. 오네시모는 한 사람이지만 이 오네시모 안에 모든 죄인 된 사람들이 들어가 있는 거예요. То есть, наверное, Анисим, как один человек, олицетворяет вот всех людей, которые являются грешниками. 성경은 분명하게 선언합니다. А Библия четко декларирует, 자, 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하였다고 얘기합니다. что каждый человек согрешил, и он потерял славу Божью. 왜 우리가 범죄합니까? Почему мы грешим? 매우 단순합니다. Да, очень просто. 사람은 태어나면서부터 죄의 종이기 Дело 때문입니다. в том, что уже от рождения человек является рабом греха. 종이 하는 일은 분명하죠. А то, что делает раб, это ясно. 종은 주인에게 순종하고 복종하는 일만 해야 됩니다. То есть слуга должен обязательно быть послушным своему хозяину и делать то, что он велит ему. 세상에 알코올 중독자가 있죠. Вот есть алкоголики, да, алкоголезависимые люди. 알코올의 종이 된 거거든요. То есть они становятся зависимым, да, являются 마약 중독자가 있죠. рабами или, допустим, взять наркоманов. 그들은 마약의 종이 되어 가지고 있는 Они 겁니다. тоже являются рабами наркотиков. 마찬가지로 사람은 죄의 종으로 태어난 거예요. И то же самое, человек, наверное, рождается, будучи рабом греха. 결국 구원받기 전에 우리 인생은 하나님 앞에서 범죄일 뿐입니다. И поэтому до нашего спасения мы перед Богом являемся просто, ну, наверное, грешниками, преступниками. 종인 이 오네시모 상태가 하나님 보시기에 구원받지 못한 모든 사람의 모습인 거예요. То есть образ Филимона – это образ, наверное, всех людей, которые не получили спасения вот до того, как Филимон, наверное, был спасен. 가끔은 복음을 전하면 어떤 사람들은 나는 선하게 살았다라고 얘기합니다. Вот, допустим, когда проповедуешь, часто люди говорят мне, что я жил праведной жизнью. 사람들이 오해하는 것 가운데 하나가 세상에서 착하게 살면 지옥에는 가지 않을 거라고 생각합니다. Как часто люди путают, думают так, что если я живу праведной жизнью, то я, значит, никогда не попаду в ад. 오히려 이런 사람들이 하나님을 훨씬 더 받아들이기를 싫어합니다. Вот именно вот такие люди очень не хотят принимать Господа в сердце своем. 그들이 생각지 못하는 게 있어요. То есть, но, к сожалению, они не могут подумать об одной вещи. 세상에서 착하게 사는 것은 잘하는 것이고 마땅히 권면해야 될 일이죠. А дело в том, что жить хорошо в этой жизни, творить добро, это, естественно, наверное, наша сущность, то, что мы должны делать. 그러나 사람이 하나님께 범죄하는 것은 두 종류가 있어요. Но когда человек грешит перед Богом, тут есть как бы два аспекта. 세상에서 착하게 살았다 그 말은 도덕적으로 죄짓지 않았다 이 말이거든요. Когда человек говорит, что я жил хорошо в этом мире, то есть как праведный человек, это означает, что в моральном плане он не грешил. 도덕적으로 죄를 짓지 않았기 때문에 그는 결국 하나님 앞에서 영적으로 교만한 상태에 놓여 있는 겁니다. Но на самом деле, когда он морально не грешил, на самом деле он является перед Богом в состоянии, наверное, вечного раба перед Богом. 물론 사람이 도덕적으로 완벽하게 살 수 없습니다. Ну да, человек не может в моральном, нравственном плане быть совершенным. 그러나 그가 자신이 착하게 사는 것을 자신의 위로로 삼는다면 그는 하나님 앞에서 영적인 죄를 범하고 있는 Но 겁니다. на самом деле, если он утешает себя, что он живет праведной жизнью, тем самым он перед Богом совершает вечный грех. 그가 얼마간 도덕적으로 바르게 살 수 있을지 모르지만 그는 여전히 영적으로 범죄하고 있는 죄의 종일 따름입니다. То есть не знаю, насколько человек может жить всю жизнь праведной жизнью, но перед Богом тем самым он совершает вечный грех и осуждение. 종이 가장 원하는 게 뭘까요? Вот обычно что больше всего желают рабы? 종은 자유를 원하는 겁니다. Ну, естественно, он хочет освободиться, получить свободу. 죄의 종인 사람은 죄의 사슬에서 풀려나기를 간절히 원하는 게 А 있습니다. человек, имея статус раба, он всегда хочет освободиться от этих цепей рабства.
도대체 누가 우리를 자유케 할 수 있겠습니까? Но кто же на самом деле может освободить нас? 성경은 분명하게 А 얘기합니다. Библия явно говорит. 요한복음 8장 34절 36절입니다. Евангелие от 34절부터 Иоанна, 8 глава, открываем. 8장 34절에서 36절입니다. 8 глава с 34 по 36 стих, страница 112. 8 глава, 34 по 36, страница 112. 함께 읽어보겠습니다. Давайте все вместе прочитаем. Иисус отвечал им: «Истинно, истинно говорю вам, всякий, делающий грех, есть раб греха. Но раб не пребывает в доме вечно, сын пребывает вечно. Итак, если сын освободит вас, то истинно свободным 자, будете». 죄를 범하는 자마다 죄의 종이라고 선언합니다. То есть тут написано, что каждый, кто грешит, он является рабом греха. 자, 종의 운명과 아들의 운명은 완전히 다르죠. То есть видим совершенно тут разные судьбы, да? Судьба раба или судьба сына. 종은 영원히 하나님의 집에 거하지 못하는 겁니다. Что раб не может пребывать в доме отца своего вечно. 아들은 아무것도 아니할지라도 영원히 하나님의 집에 거하는 거예요. А сын, ничего не делая, пребывает вечно в доме 이게 отца. 종과 아들의 차이거든요. То есть здесь видим разницу между рабом и сыном. 하나님을 믿지만 종살이하는 사람도 있고 아들 노릇하는 사람도 있는 겁니다. То есть есть люди, которые веруют в Бога, но живут как рабы, а есть люди, которые живут как сыны Божии. 하나님이 두려움의 대상일 뿐이라면 그는 종살이하고 있는 겁니다. То есть Бог, если является для нас объектом только страха и боязни, то на самом деле мы живем как рабы. 율법과 계명의 의무에 묶여만 있다면 그는 종살이하고 있는 То есть, 겁니다. если мы привязаны только к законам, каким-то заповедям и обязанностям, то тоже являемся как рабы и все. 자, 그래서 아들이 너희를 자유케 하면 너희가 참으로 자유하리라 그랬습니다. И тут написано, если Сын освободит вас, то истинно свободны будете. 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라 그랬잖아요. И познайте истину, и истина сделает вас свободным, написано. 마음대로 살아도 된다는 얘기를 하고 있는 게 То 아닙니다. есть речь не идет о том, что мы можем жить так, как хотим, 죄에서 자유케 된다는 얘기를 하고 있는 겁니다. а речь идет о том, что мы можем освободиться от греха. 좀 더 정확하게 얘기하면 죄의 형벌로부터 완전한 자유를 얻는다 이런 뜻입니다. То есть речь идет о том, если более детально разобраться, что мы освобождаемся от наказания за грех, вечно освобождаемся. 우리를 자유케 할 수 있는 분은 아들이신 한 분입니다. Но мы знаем, что только Отец, только Сын Божий, Иисус Христос, может освободить нас. 죄에서 자유케 하기 위해서, 죄에서 구원하기 위해서 한 분이 오신 거잖아요. То есть, чтобы освободить нас от греха, чтобы спасти нас от греха, пришел один человек. 그분이 누구죠? И кто этот человек? 천사는 그분의 이름을 예수라고 부르라고 얘기했습니다. То есть ангелы сказали, чтобы этого человека звали именем Иисус. 자, 그 아들이 우리를 자유케 하는 거예요. И этот сын делает нас свободным. 자, 두 번째로 이 오네시모는 도망자입니다. И второе, мы знаем, что Анисим ударился в бегство. 빌레몬에게서 도망친 노예잖아요. То есть он был как слуга, как раб Анисим, Филимона, он сбежал от него. 아담은 범죄하고 하나님의 낯을 피해서 동산 나무 사이에 То 숨었습니다. же самое и Адам когда-то согрешил, и чтобы избежать лица Бога, он спрятался в лесах, чаще Эдемского сада. 가인은 아벨을 죽이고 하나님을 떠나버렸죠. То же самое и Каин, убив Авеля, он отошел от Бога. 요나는 하나님께 불순종하고 하나님을 피해서 다시스로 도망갔던 겁니다. И Иона также, чтобы избежать Божьего указания, чтобы избежать его лица, он ударился в бегство в Фарсис. 탕자의 비유에서 둘째 아들은 아버지를 피해서 먼 나라로 갔다고 성경은 얘기하고 있습니다. Если взять притчу о блудном сыне, то там написано, что второй сын оставил дом отца и ушел в дальние страны. 오네시모가 도망자인 것처럼 하나님께로 떠나려는 것은 죄인들의 본질적인 욕구라는 겁니다. То есть, наверное, это отражает вот сущность греховного человека, когда человек согрешит, он хочет убежать от Бога. 본질상 진노의 자녀이기 때문입니다. А поскольку по сущности они являются сынами гнева Божьего. 우리가 또 한 가지 알아야 될 게 있습니다. Вот еще что мы должны обязательно знать, 사단은 여러 가지 방법으로
우리를 속이려고 합니다. что сатана любыми путями хочет обмануть нас, то есть вергнуть нас в обман, в соблазн. 하나님과 멀리 사람들을 떼어놓으려고 하고 То 있습니다. есть он хочет, чтобы люди отошли подальше от Бога. 하나님께로부터 멀어지는 사람은 사실은 사단에게 계속적으로 속고 있는 거예요. То человек, который отделяется от Бога, на самом деле он постоянно попадает под соблазн искушения сатаны. 성경은 우리가 하나님께로부터 숨을 만한 곳이 아무것도 없다고 분명하게 선언하고 А ведь 있습니다. Библия четко провозглашает, что человеку, в общем-то, некуда скрыться от Бога, он нигде не спрячется. 욥기 34장을 찾아보죠. Давайте откроем книгу Иова, 34 глава. 욥기 34장 21절 22절입니다. 34 глава с 21 по 22 стих, страница 562. 562 страница, Иов, книга Иова, 34 глава с 21 по 22 стих. 562. 34장 21절 22절입니다. 34 глава с 21 по 22 стих. «Ибо очи его над путями человека, и он видит все шаги его. Нет тьмы, ни тени смертных, где могли бы укрыться делающие беззаконие». Аминь. 하나님은 구원받은 사람이나 구원받지 않은 사람이나 사람의 한 걸음 한 걸음을 모두 다 보고 계신다는 거죠. То есть мы читаем, что Бог видит все наши шаги, все шаги человека, грешного, негрешного. 자, 악을 행한 자는 숨을 만한 흑암이나 어두운 그늘이 결코 없다고 했습니다. И написано, нет места, где могли бы укрыться делающие беззаконие. 도망친 종 이 오네시모가 본질적으로 하나님을 멀리 떠나 있는 죄인들의 모습인 겁니다. То есть образ Филимона олицетворяет образ всех грешных людей, которые хотят избежать Бога, находятся далеко от Него, ударились в бегство. 성경은 구원받지 못한 사람은 하나님께로부터 멀리 떠나 있는 존재라고 우리에게 가르쳐 주고 То 있습니다. есть Библия учит нас, что человек не спасенный, он как раз находится вдали от Бога. 자, 세 번째로 이 오네시모는 범죄자입니다. И третье, Анисим был преступником. 그는 빌레몬의 돈을 훔친 큰 죄를 범했습니다. Да, он совершил тяжкий грех, украв деньги у Филимона. 종이 주인의 것을 훔쳤다는 것은 고대 사회에서 목숨을 잃을 수도 있다는 겁니다. И так в то время, в общем, это означало, что если слуга украдет деньги у хозяина, за это его могли просто казнить прямо на месте. 우리도 항상 하나님 앞에서 범죄자일 뿐입니다. А на самом деле мы тоже часто грешим перед Богом, постоянно, наверное. 하나님의 율법을 어기고 하나님의 계명을 어기는 자입니다. Нарушаем Его заповеди, законы Божьи. 특별히 세상에서 가장 큰 죄는 하나님의 아들을 거절하고 죽인 거거든요. И самый большой грех, когда ты отвергаешь Сына Божьего, и когда делаешь так, что из-за меня он должен идти на смерть. 우리 시대의 가장 큰 범죄는 그 구세주를 받아들이지 않는 А в 겁니다. наше время самый большой грех, когда мы не принимаем сердце нашего Спасителя Иисуса Христа. 네 번째로 이 오네시모는 빚진 자라고 성경은 얘기하고 있습니다. И четвертое написано, что Анисим является должником. 하나님 앞에선 죄인의 또 다른 모습이 빚진 자입니다. То есть другая ипостась, наверное, грешного человека, когда он является должником перед Богом. 죄는 거저 용서가 되는 게 아니에요. Да, за каждый грех следует плата, и так просто она не 갚아야 될 прощается. 빚과 같은 То 겁니다. есть это как долг, который нужно заплатить. 죄의 싹은 사망이라고 성경은 분명하게 선언하고 있습니다. Библия ясно говорит о том, что плата за грех – это смерть. 한 번 죽는 것은 사람에게 정해진 것이요 그 후에는 심판이 있다고 분명하게 못을 받고 있습니다. 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있다고 못을 받고 Однажды 있습니다. человеку предусмотрено умереть, но после этого есть суд Божий. 자, Предопределено. 마태복음 18장을 한번 찾아보죠. Давайте откроем Евангелие от Матфея, 18 глава, 자, 18장 23절에서 27절을 같이 한번 읽어보죠. с 23 по 27 стих. Это страница 22. От Матфея, 18 глава, 18장 23절에서 27절입니다. с 23 по 27 стих. Страница 22. Новый Завет. Читаем.
Посему Царство Небесное подобно царю, который захотел сочетаться с рабами своими. Когда начал он считаться, приведен был к нему некто, который должен был ему 10 тысяч талантов. А как он не имел чем заплатить, то государь его приказал продать его, и жену его, и детей, все, что он имел, и заплатить. Тогда раб тот пал и, кланяясь ему, говорил: «Государь, потерпи на мне, и все тебе заплачу». Государь, умилосердившись над рабом тем, отпустил его, и долг простил ему. 우리가 하나님과 회개할 때가 있습니다. Есть время, когда мы должны сосчитаться с Богом. 자, перед 1만 Богом. 달란트 빚진 자가 있어요. Вот есть человек, который задолжал 10 тысяч талантов. 갚을 것이 아무것도 없어요. А вот нечему оплатить 어떻게 теперь. 해야 И 됩니까? что он должен делать? 안 갚고 넘어갈 수가 없도록 돼 있다 그 То есть 말입니다. он уже находится в таком состоянии, что он должен обязательно заплатить, иначе нельзя. 자, 몸을 팔고 철을 팔고 자식들과 모든 소유를 다 팔아서 갚게 하라고 분명하게 요구하고 있습니다. Потому что тут идет точно ясное требование, что он должен продать жену, детей, все, что имеет, и заплатить. 자, 그런데 이 종이 갚을 수 있어요, 없어요? А может ли этот раб чем-то заплатить? 갚을 수 없는 Он 거예요. находится в состоянии неплатежеспособности. 자, 모든 소유를 다 팔아 갚으라 그랬습니다. А тут написано: все, что ты имеешь, продай и 율법이 заплати. 우리에게 하는 일이거든요. То есть это относится, наверное, к закону. 율법은 우리를 정죄합니다. Да, закон нас осуждает. 죄값은 사망이기 때문에 반드시 그 죄값을 갚으라고 얘기하는 Он говорит, что 거예요. плата за грех – это смерть, и за это нужно обязательно 모든 заплатить. 것을 다 팔아 반드시 갚으라. То есть обязательно ты должен заплатить, продав все. 남김없이 다 갚으랍니다. Ничего не оставляя, все должен заплатить. 홀이라도 남김이 없이 다 갚지 못하면 결단코 지옥에서 나오지 못한다고 주님이 얘기하셨습니다. Но если даже мы не сможем заплатить ни одного кондратна, то значит мы можем попасть в ад, что ты не избежишь этого ада. 율법은 우리에게 이와 같은 요구를 합니다. То есть вот закон, наверное, нам предъявляет вот такие требования. 그런데 은혜는 달라요. Но с благодатью совсем по-другому. 자, 거기 27절에 보면 27 주인이 стихе. 불쌍히 여겨 놓아 보내며 그 빛을 탕감하여 주었다라고 얘기하는 Смотрите, 겁니다. что написано в 27 стихе. «Государь, умилосердившись над рабом тем, отпустил его, и долг простил ему». 탕감받는 방법은 주님의 은혜 가운데 들어가는 것 이외에는 아무것도 없는 거예요. То есть процесс прощения – это когда ты входишь в благодать Господню, вот и все. 자, 죄의 싹은 사망이라 그랬거든요. Если плата за грех – это смерть, 죽음으로 갚아야 되는 то есть ты 겁니다. должен буквально заплатить смертью. 죄인인 내가 죽으면 지옥 가는 거 당연한 거예요. Да и если я как грешник иду в ад, это естественно, это вполне естественно. 죽지 않는 방법을 우리는 구해야 됩니다. И поэтому нужно искать тот путь, чтобы вот не умереть. 마치 오네시모가 빚을 갚을 수 없었던 것처럼 우리도 완전히 파산한 죄인인 거예요. 빚을 갚을 수가 없는 겁니다. Вот то же самое, как и Анисим находился в том состоянии, что он не мог заплатить за свой долг, то же самое, если мы грешны, мы находимся как бы в банкротстве, наверное, греха. 자, 교회당마다 십자가가 높이 달려 있습니다. Да, в каждой церкви над зданием кресты висят там. 교회라는 표시죠. То есть это означает, что в этом здании находится церковь. 더 큰 이유는 주님의 보배로운 피를 믿음으로 말미암아 죄를 영원히 용서받을 수 있다는 사실을 알리고 있는 Но 겁니다. на самом деле крест означает, что это смерть Иисуса Христа, что через веру в этого Иисуса Христа мы обретаем вечное спасение. То есть вот эта плата была за наш грех. 우리는 스스로 지옥에서 빠져나올 수 없는 빚진 자입니다. То есть на самом деле мы сами не можем выйти из греха. Мы являемся как бы должниками перед Богом. 이 사실을 인정하는 게 필요하거든요. И обязательно нужно признать именно этот факт. 사단은 우리의 귀와 우리의 마음 속에 속삭입니다. То есть посмотрите, как сатана нашептывает наши уши, наше сердце, душу нашу. 네가 할 수 있는 최선을 다하라고 얘기합니다. То есть он говорит, ты сделай все возможное от себя, все, что ты можешь сделать. 많은 사람들이 그 사단의 말에 속고 있거든요. И как люди часто обольщаются вот этим словам сатаны. 내 편에서 무언가를 행해서 우리가 과연 그 빚을 다 갚을 수 있을까요? Но могу ли я, сделав все от себя возможное, как бы простить все мои грехи? 태어나서부터 죽는 날까지 교회당 다니면 그 빚이 갚아지겠습니까? А что, простятся мои грехи, если я буду от начала с рождения до конца этой жизни ходить в церковь постоянно? 그럴 수 없습니다. Да нет, это невозможно. 일평생 선한 행동을 통해서도 그것은 갚아질 수 없는 빚입니다. И даже всю жизнь совершая только добрые дела, ты не сможешь оплатить за свой грех. То есть 이사야 долг. 성경 64장에 보면
우리는 근본적으로 죄인이고 우리가 죄인 된 것은 아주 오래된 현상이라고 이렇게 얘기하고 있습니다. А в Исаии 64 главе написано, что мы вообще от начала являемся грешниками и долгое время находимся в этом состоянии. 하나님 보시기에 우리의 의는 더러운 옷과 같다고 И с 얘기하셨습니다. точки зрения Бога наша праведность это не что иное, как грязная одежда. 죄를 용서받기 위해서 우리가 하는 어떠한 행위도 하나님께 받아들여지지 않는다고 얘기하고 있는 То есть 겁니다. речь идет о том, что бы мы ни делали своим поведением, чтобы получить прощение грехов, на самом деле мы ничего не можем достичь. 자, 이사야 성경 64장 4절에서 Давайте 6절입니다. откроем книгу пророка 이사야 성경 Исаии, 64장 4절에서 64 глава, 6절입니다. страница 732, 5절 6절입니다. 죄송합니다. глава 64, Исаия, 5-6 стихи, 732, 64, 5-6, 732. Читаем 5-6 стихи. «Ты милостиво встречал радующегося и делающего правду, поминающего тебя на путях твоих, но вот ты прогневался, потому что мы издавна грешили, и как же мы будем спасены? Все мы сделались, как нечистые, и вся праведность наша, как запачканная одежда, и все мы поблекли, как лист, и беззакония наши, как ветер, уносят нас». 사람이 범죄하는 것은 아주 오래된 현상입니다. 처음부터 그랬다 그 То 말입니다. есть речь идет о том, что с самого начала издавна мы грешили, уже давно. 이 죄와 범죄로 말미암아서 하나님의 진노 아래 놓여 있습니다. И Бог прогневался, потому что мы издавна грешим. Мы находимся под гневом Божьим. 그런데 사람들이 오해하는 거예요. Но как часто люди путают? 6절처럼 오해하는 То 겁니다. есть считают, вот как в 6 стихе написано. 우리의 의는 다 부정한 것 같고 다 더러운 옷과 같다 그랬습니다. И тут написано, что вся праведность наша на самом деле как запачканная одежда. 쇠폐함이 잎사귀 같다 그랬거든요. И как лист, который поблек там. 아담이 스스로 지어 입은 무화과 나뭇잎 치마를 생각나게 합니다. И ну, тут вспоминаем ту одежду, которую облачился Адам после того, как согрешил, да, как смоковница, лист смоковницы надел. 범죄하고 자신의 손으로 치마를 해 입었잖아요. То есть он, когда согрешил, своими руками он изготовил себе одежду. 임시적으로 자신의 수치를 가리운 것 같았을 겁니다. То есть на самом деле он, наверное, считал, что временно он как бы скрыл свой стыд. 그러나 나뭇잎으로 만든 치마가 얼마나 오래 Но 가겠습니까? насколько долго продержится этот лист из дерева? 잎이 마르면 부서지게 돼 있는 Потому что 겁니다. когда лист вянет, иссыхает, он крошится. 자신의 수치가 고스란히 드러나게 돼 있는 거예요. Естественно, в этот момент как бы твой грех будет явным. 더러운 옷입니다. Это уже запачканная одежда. 잎사귀처럼 부스러져 버리는 거예요. И как лист он поблекнет. 다시 죄악이 고스란히 드러납니다. И беззакония наши, как ветер, уносят нас. 우리의 죄악이 바람같이 우리를 몰아가나이다라고 얘기합니다. Написано, беззакония наши, как ветер, они будут уносить нас. 드러난 그 죄악은 우리를 다시 지옥으로 몰아가는 거예요. То есть на самом деле получается, что вот наш грех становится явным, и мы идем в ад. 죽음과 지옥으로 우리를 몰아가는 То 겁니다. есть это уносит нас смерть и в ад. 사람이 스스로 해 입은 모든 것들이 더러운 것입니다. Вот то, что человек сам сделал своими руками, на самом деле является запачканным. 하나님께 받아들여질 수 없는 거예요. То, что Бог не может принять. 어떠한 공로도 받아들여질 수 То есть 없습니다. любую нашу заслугу Бог не 어떠한 принимает. 행위도 주님께 받아들여질 수 Он не 없습니다. принимает наше какое-то поведение, 더러운 옷과 같은 거예요. потому что Он воспринимает то, что мы сами сделали, это запачканная одежда. 그래서 하나님께서 아담에게 가죽옷을 해 주신 거잖아요. 해 입히신 Поэтому не зря 거잖아요. же Господь Бог дал Адаму одежду из кожи, кожаную одежду сделал. 아담의 죄를 대신해서 한 짐승이 피 흘리고 죽어서 얻어진 것이 가죽옷인 거예요. То есть кожаная одежда, там была жертва, когда нужно было убить какого-то животного, снять с его шкуру и потом из него изготовить кожаную одежду. 그 가죽옷을 입어서 아담이 천국을 간 게 아닙니다. Но Адам идет в Царство Небесное не от того, что он надел эту кожаную одежду, 하나님이 지어주신 그 옷을 입는 것을 입으면 죄가 용서된다는 것을 믿었기 때문에 아담이 천국에 가게 된 거예요. но Адам попадает в Царство Небесное, потому что он верил, что если наденет эту кожаную одежду, он получает Божье спасение. То есть он верил, 우리는 빚진 а 자입니다. мы являемся на самом деле должниками.
우리 편에서 주님께 해야 될 아무런 행위가 없는 거예요. То есть вот перед Богом, вот что мы как люди можем что-то сделать? Да нет ничего такого. 그런데 우리는 육신을 가지고 살아가기 때문에 사단에게 속기가 아주 쉬워요. Но поскольку мы облачены плотью, живем во плоти, да, очень сложно, очень легко мы попадаем под влияние сатаны. 하나님께 받아들여지기 위해서 천국에 가기 위해서 내 편에서도 무언가를 해야 된다고 생각하기 쉽습니다. Потому что часто мы думаем так, чтобы попасть в Царство Небесное или получить спасение, мы должны сами что-то сделать, от нас что-то требуется. заслуга. 사람들은 세상에 살면서 누군가 내게 거저 베풀어 주는 어떤 호의를 받아들이기가 아주 쉽지가 않습니다. Да, очень легко людей, в общем-то, то есть мы часто думаем так, что очень трудно найти в мире людей, которые бы так просто бы сделали бы для меня какую-то благодать. 뭔가 생각이 있기 때문에 계산이 있기 때문에 내게 베풀어 준다고 이렇게 생각하기 아주 쉽습니다. И как часто мы думаем так, что это, если что-то он сделал мне какую-то благодать, там были какие-то эгоистические порывы, да, что он хочет что-то от меня получить, заполучить и так далее. 사람의 경험이 그렇습니다. Но человеческий опыт говорит об этом. 한 달 동안 열심히 일해야 월급 받는 거예요. Как мы думаем так, что ты должен целый месяц усердно работать, чтобы получить зарплату. 몇 년 동안 학교 다녀야 졸업장 받게 돼 Что ты 있습니다. должен несколько лет учиться в университете, чтобы получить диплом. 그것이 사람의 경험이거든요. Ну, человеческий опыт так говорит. 그러니까 천국도 무언가를 해서 그 결과로 간다고 생각하기 쉽다 이 말입니다. Поэтому очень легко думать так, что я попаду в Царство Небесное только тогда, когда что-то я сделаю от себя. 하나님의 생각은 사람의 생각과 완전히 Но мы знаем, 다릅니다. что помышления Бога и помышления людские, они совершенно разные. 사단은 육신을 지닌 인간을 그와 같은 방법으로 속이고 있는 거예요. А вот как раз сатана, что он пользуется нашими стереотипами мышления, да, и поэтому то, что нам дает плоть, и мы попадаем, мы как бы обманываемся сатаной. 우리는 빚진 자이고 스스로 갚을 수가 없습니다. А мы же грешники, то есть мы должники, мы не можем сами заплатить. 자, 그래서 이 오네시모가 다섯 번째로 무익한 자입니다. И поэтому пятое, что я хочу сказать, что Анисим был негоден. 아담의 как 모든 написано в 후손은 Библии. 에덴 동산 밖에서 태어났습니다. И все, наверное, потомки Авраама, то есть семьи Авраама, они родились вне уже Эдемского сада. 이건 모든 사람이 죄인으로 태어났다는 То 얘기거든요. есть речь идет о том, что все люди уже рождаются грешными, будучи грешными. 에덴 동산 밖에서 태어났다는 것은 하나님께로부터 멀리 떠나서 무익하게 되었다는 것을 얘기하고 있는 То есть 겁니다. родиться вне Эдемского сада, это означает, что мы отошли далеко от Бога, мы стали негодными перед Ним. 창세기 5장 1절에 아담 자손의 계보가 이러하니라라고 되어 있습니다. А в книге Бытие, 5 главе, там написано так, что родословие Адама такое. 구약 성경 전체가 아담 자손의 계보입니다. То есть весь Ветхий Завет, он идет вокруг потомков Авраама. 죄 아래 팔려 있고 무익한 자가 되었다는 뜻입니다. То есть то, что они находятся под грехом, что они являются негодными. 신약은 완전히 다릅니다. А Новый Завет – это совершенно другое. 여러분 마태복음 1장 1절 기억하시죠? Вспомните Евангелие от Матфея, 1 главу, 1 стих. 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계라. Вот родословие потомка Авраама, семьи Авраама, там Иисуса Христа. 왜 그렇게 А 기록하셨을까요? почему так написано? 아담의 계보 아래 있던 우리를 아브라함과 다윗의 후손 예수 그리스도의 계보 안에 들게 하시기 위해서입니다. Тут, наверное, для того, чтобы была вот тесная взаимосвязь между семенем Авраамом и потомками Иисуса Христа, семенем. 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 되는 거예요. То есть, а это все достигается благодаря вере в Иисуса Христа. 여섯 번째로 이 오네시모는 심판 아래 있는 자입니다. И шестое, то, что Анисим находился под судом, был 죄로, подследственным. 죄로 말미암아서 심판을 받아야 되고 반드시 형벌을 받아야 То 됩니다. есть из-за греха он должен был обязательно судим, должен быть наказан. 죄를 따라서 죽음이 오듯이 죽음을 따라서 심판이 오는 거예요. То же самое, вот так же, как после того, как мы согрешили, идет смерть, и обязательно там есть еще суд. 오네시모에게는 무언가 해결책이 필요한 겁니다. То есть Анисим нуждался в каком-то пути решения. 그에게는 이 자유가 필요했습니다. Во-первых, он нуждался в свободе. 죄인에게 구원이 간절하게 필요한 것과 똑같은 이치입니다. То же самое, как грешник нуждается в спасении, вот одинаковое как бы положение. 건강한 자에게는 의원이 쓸데없고 병든 자에게라야 쓸데있느니라라고 Как 얘기합니다. Библия говорит о том, что нездоровые нуждаются во враче, а больные нуждаются во враче. 우리는
영혼에 병이 든 А 사람입니다. на самом деле мы в духовном плане бывает, что мы тоже больные. 죄라는 병이 영혼 속에 깊이 새겨져 있기 때문에 일평생 범죄하고 사는 거예요. То есть, когда мы не получили спасение, наверное, от греха, у нас есть болезнь под названием грех, и мы все время являемся как бы в духовном плане больными перед Богом. 이 오네시모 상황을 바울이 정확하게 알고 있는 거예요. То есть вот это положение Анисима Павел прекрасно понимал. 잘못은 바로 잡아야 됩니다. Ну да, если ты что-то неправильно сделал, нужно обязательно указать. 빚은 갚아야 된다는 것을 바울이 알고 있는 И 거예요. Павел прекрасно знал, что за долг надо обязательно платить. 바울은 이 오네시모를 용서받게 하려고 편지를 기록한 겁니다. И Павел написал это письмо, чтобы Анисима простили. 이 바울의 문제가 하나님의 문제와 아주 И мы 비슷합니다. видим, что насколько вот эта проблема, которой был озабочен Павел, она очень схожа с проблемой 바울은 Бога. 생각합니다. То есть вот Павел как рассуждал? 오네시모의 잘못된 것을 바로잡지 않고 어떻게 옳게 받아들일 수 있을까? Что если не указать на поведение Анисима, ну как же его потом правильно принять? 하나님은 어떤 оправдать. 문제를 안고 계십니까? Оправдать его, то же самое. Вот какая проблема у Бога? 어떻게 하나님의 공의를 무너뜨리지 않고 죄인을 용서하실 수 있을까? Вот как бы не разрушить, наверное, справедливость Божью и простить грешника. 그러니까 오네시모에 대해서 바울이 가지고 있는 생각이 하나님이 죄인인 우리에 대해서 가지고 있는 생각과 똑같다 그 То 말입니다. есть я хочу сказать, что насколько вот одинаковое мышление, то, что было у Павла по отношению к Анисиму, и у Бога по отношению к нам, людям. 해결책은 한 가지입니다. И вот есть один только путь решения. 빌레몬 성경 18절 19절 Послание 읽어보죠. к Филимону, там же, 18 и 19 19 стихи. Давайте вернемся к Писанию. 18 и 19 стихи. «Если же он чем обидел тебя или должен, считай это на мне. Я, Павел, написал моей рукою, я заплачу, не говорю тебе о том, что ты самим собою мне должен». 바울이 빌레몬에게 내게로 오네시모 빛을 회개하라고 얘기하는 순간 모든 책임이 바울에게로 오는 겁니다. И когда Павел говорит, что вот я заплачу, на самом деле он имеет в виду, что я сам все это беру на себя. 자, 빚은 바울이 오네시모를 위해서 빌레몬에게 갚게 된 거잖아요. Вот Павел, смотрите, да, что он как бы он считает так, что вот он посылает Анисима Филимону и на самом деле хочет заплатить за долг, Павел хочет. 그렇다면 빌레몬은 오네시모를 용서할 수 있는 올바른 근거를 갖게 된 거죠. И тогда Филимону ничего не остается, как простить Анисима. 오네시모는 아무것도 안 했어요. А Анисим на самом деле со своей стороны ничего не делает. 그러나 바울의 은혜로 말미암아 모든 문제가 해결된 겁니다. Но благодаря благодати, исходящая от Павла, вся проблема решается. 우리는 아무것도 하지 않았는데 주님의 은혜로 말미암아 우리의 모든 죄가 영원히 해결된 것과 То же 같은 самое, 이치입니다. мы ничего не сделали, но благодаря вечной, милой благодати Господа Иисуса мы получаем спасение. 이사야 성경 53장 5절입니다. Давайте посмотрим книгу пророка Исаии, 53 глава, 53장 5 5절입니다. стих. 53:5, страница 724. Исайя, 53 глава, 5 стих. «Но он изъязлен был за грехи наши и мучим за беззакония наши. Наказание мира нашего было на нем, и ранами его мы исцелились». Аминь. 자, 예수 그리스도께서 하신 일이잖아요. Это то, что как раз делал Господь Иисус. 바울이 오네시모를 위해서 한 일과 같은 거거든요. То же самое, что Павел сделал ради Анисима. 단순하게 빚만 갚아준 게 아닙니다. Он не просто оплатил за долг, 단순하게 우리의 죄만 용서해 주신 게 아니에요. не только простил Господь наши грехи все, 한 가지가 더 있습니다. но есть еще плюс к этому. 고린도후서 5장 21절입니다. Это послание к Коринфянам, 2 глава, 5 глава. 5장 2 21절입니다. Коринфянам, 5 глава, 21 стих, страница 222. 222, 2 Коринфянам, 5 глава, 21 стих. 5장 21절 함께 읽어보겠습니다. Давайте все прочитаем 5 главу, 221 стих. «Ибо не знавшего греха Он сделал для нас жертвой за грех, чтобы мы в нем сделались праведными перед Богом». 우리 스스로가 하나님의 의가 되어버린 겁니다. То есть Он для нас сделался праведным.
예수 그리스도께서 죄값을 다 갚으심으로 말미암아 이루어진 결과죠. То есть это результат того, что Господь Иисус заплатил за нас. 이것을 이렇게 한번 얘기해 보겠습니다. А если вот так вот порассуждаем, 우리는 빚진 자입니다. вот мы должники. 우리 통장에 마이너스가 너무너무 많아요. И вот представим, что в нашей сберегательной книжке очень много минусов, 우리 능력으로 도저히 못 갚아요. то есть долгов, да? И мы сами вот физически не можем просто заплатить. 바울이 오네시모를 위해서 갚았듯이 주님이 우리를 위해서 죄값을 다 갚았습니다. То же самое, как Павел оплатил, значит, долг за Анисима, то же самое и Бог заплатил за все наши грехи. 그러면 통장의 잔고가 0이 된 거죠. И тогда получается, наверное, баланс уже, да, в нашей 영이죠. сберегательной книжке, там будет ноль, нулевой баланс. 이거 가지고는 살 수가 없습니다, 여러분. Но на самом деле вот с этим счетом мы не можем жить. 통장에 또 다른 잔액이 있어야 우리가 남은 삶을 살 거 아닙니까? Нужно, чтобы в нашей сберегательной книжке был какой-то остаток, чтобы на эти деньги мы могли дальше жить. 우리 빚을 다 갚아 주셨을 뿐만 아니라 하나님이 우리 통장에 넣어 주신 게 있어요. То есть Бог не только заплатил за наши грехи, но Он положил как бы символическую нашу сберегательную книжку что-то. 우리를 구원하신 주님을 만날 때까지 충분히 살 수 있는 걸 넣어 줬습니다. Он вложил то, чтобы мы могли достаточно жить в изобилии, пока мы живем на этой земле, встретив Господа. 우리가 읽었던 성경에 그것이 하나님의 의라고 얘기하고 있는 Вот как 겁니다. раз то, что мы читали в Библии, это и есть Божья праведность. 하나님의 Правда. 의가 우리 통장에 들어가 있는 То есть 겁니다. правда Божья, она находится в нашей сберегательной книжке. 자, 구원받은 사람이 더러는 욕심이 약해서 범죄할 수 있습니다. Ну да, спасенный человек иногда, поскольку плоть слаба, может 그 грешить. 죄값을 갚아야 됩니다. И он должен заплатить за это согрешенный грех. 통장이 0이면 갚을 수가 없잖아요. А если сберкнижки ноль, мы не сможем заплатить. 그런데 통장에 하나님의 의를 넣어 주셨습니다. Но если туда вложена праведность Божья, правда Его, 이 의는 없어지지 않거든요. то эта правда остается вечной. 그러니까 범죄했을 때마다 이 하나님의 의를 사용해서 우리는 영원히 안전하게 Каждый 되는 раз, 거예요. когда мы грешим, мы можем воспользоваться, взять с этой сберкнижки Божью праведность и можем использовать для того, чтобы еще раз наши грехи были прощены. 그래서 주님이 우리 죄를 용서해 주신 걸로 끝이 아닙니다. И заканчивается не только тем, что Бог простил нас, наши грехи, 주님의 십자가의 공로는 우리가 주님을 만나는 순간까지 혹은 죽음을 건너갈 때까지 우리의 모든 연약함을 감당하고 지불할 수 있을 만큼이라는 겁니다. Заслуга Божьего креста Иисуса Христа заключается в том, поскольку мы люди слабые, грешные, мы грешим, что Он каждый раз берет на себя этот грех опять на себя, наверное, чтобы мы получили прощение. 단번에 영원한 속죄를 이루었다고 돼 있습니다. То есть мы за один раз через этот крест получаем вечное искупление. 히브리서 10장에는 죄와 허물을 다시는 기억지 아니한다고 하나님이 선언하셨습니다. Так, 히브리서 в книге к 10장에는 евреям 10 главе написано, что Бог никогда не воспомнет наши грехи, согрешения. 자, 그래서 이 빌레몬 성경에 오네시모를 영접하라는 말이요 3번이나 나옵니다. И поэтому, наверное, не зря в книге к Филимону написано, что Павел 3 раза упоминает, что Филимон принял Анисима, трижды упоминает об этом. 주님께서 우리를 구원하는 사실이 얼마나 소중한가 우리가 알기를 원하시는 거예요. Наверное, это для того дано, чтобы мы понимали, насколько это важно, то, что Господь Бог хочет спасти нас. 자, 12절을 먼저 한번 보시죠. Давайте вернемся к Филимону, 빌레몬서 12절입니다. 12 стиху. «Ты же прими его, как мое сердце». 자, 한국 성경에는 저를 돌려보낸다 이렇게 돼 있는데 원어 성경에는 영접하라로 돼 있습니다. В корейском переводе написано, что «ты же отправь его», так? А здесь написано на русском «прими его». 자, 이것이 이 빌레몬서의 중심이 되는 말씀이거든요. Я думаю, что это как раз суть, вот это слово, суть всей книги 하나님의 Филимона. 마음을 드러내고 있습니다. Тут отражается, наверное, сердце, душа Бога. 이 속에는 많은 의미들이 담겨져 있어요. И сколько значений, сколько смысла в этом слове. 자, 17절에 또 한 번 나옵니다. В 17 стихе опять упоминается это слово. 자, 내게 하듯 그를 영접하라 이렇게 돼 있습니다. То прими его, как меня написано. 오네시모가 빌레몬에게 가면 빌레몬은 오네시모를 누구로 받아들여야 됩니까? Если Анисим обращается к Филимону, теперь Филимон как должен принять Анисима? В качестве кого? 오네시모로 받아들이는 것이 아니라 바울로 받아들여야 되는 겁니다. Я считаю, что не как Анисима уже, а как Павла должен принять его. 그러니까 내게 하듯 그를 영접하라 그 말은
오네시모를 바로 바울 자신처럼 생각하라 그 말입니다. То есть, когда он говорит, как меня принимаешь, это на самом деле означает, что ты Анисима принимай, вот как меня, Павла. 오네시모가 빌레몬에게 돌아갔을 때 빌레몬의 마음과 빌레몬의 집에서 바울이 차지했던 모든 것이 오네시모에게 돌아가는 거예요. То есть, когда Анисим обращается к Филимону, и то, что Павел был принят у Филимона, то, что он обрел у него, вот то же самое, чтобы Анисим опять же это принял у Филимона. 자, 이것을 이렇게 한번 얘기해 보죠. А давайте вот так вот поговорим. 오네시모가 돌아가면 그를 오네시모처럼 대하지 말게. Что если Анисим возвращается к Филимону, чтобы он принял его не как Анисима, 그를 나 바울로 생각하기 바라네. а я хочу, чтобы ты воспринимал меня как Павла. 나를 맞이하는 것처럼 그를 영접해 주게. И как ты меня принимаешь, так и его прими. 그를 나 자신으로 반갑게 맞아 주게. Чтобы ты его, как меня принимаешь с радостью, так же, чтобы ты его принял с радостью. 이제는 오네시모이지만은 바울의 모습으로 빌레몬에게 간 겁니다. И хоть и ты принимаешь как Анисима, на самом деле принимаешь как в виде Павла. 그는 더 이상 오네시모가 아니고 바울이었던 거예요. То есть теперь он уже не Анисим для тебя, а 왜 был 나처럼 Павлом. 영접하라고 얘기했을까요? Вот как вы думаете, почему Павел говорит, что прими, как меня принимаешь? 하나님 앞에서 우리가 예수님으로 받아들여지기 때문입니다. Потому что перед Богом Господь принимает нас, как Иисуса Христа. 우리가 지난주에 찾아봤는데 성경 한 구절 찾아보죠. Вот на той неделе мы как раз нашли этот стих, давайте 갈라디아서 попробуем еще 3장 найдем. 26절 27절입니다. Галатам 3장 3 26절 глава, 27절입니다. 26 по 27 стих, 231 страница, Галатам 3, 26, 27. 231. Третья глава Галатам, 26, 27. «Ибо все вы, сыны Божии, по вере во Христа Иисуса, все вы во Христа крестившиеся, во Христа облеклись». 예수 그리스도의 십자가의 피로 말미암아 우리 죄가 하나님 앞에서 영원히 용서가 됐다는 사실을 믿는 게 중요합니다. То есть очень важно, что мы верили в то, что мы получили искупление, наверное, благодаря драгоценной крови Иисуса Христа. 그 사실을 믿는 순간 우리는 그리스도 예수 안으로 들어가는 거예요. И в тот момент, когда мы верим в это, мы начинаем находиться во Христе, пребываем в Нем. 그것이 믿는 자의 영적인 위치입니다. Это как раз духовное состояние верующего человека. 하나님의 아들이 된 거예요. То есть мы становимся сынами Божьими. 그것이 예수 그리스도로 옷 입은 겁니다. Это означает, что мы во Христа облеклись, оделись. 믿음을 가진 사람을 하나님은 믿음을 가진 나로 보지 않는다 그 말이에요. То есть Бог, если видит, что мы имеем теперь веру, Он уже по-другому нас воспринимает. Да? 죄인인 на로 보지 않는다 그 말입니다. То есть и не как грешника воспринимает. 내가 죄인인 거 알지만 예수 그리스도로 옷 입었기 때문에 예수 그리스도로 본다 이 말이거든요. То есть хоть я и грешник, но если я облеклась во Христа Иисуса, теперь Бог видит во мне Иисуса Христа. 그리스도께서 죄인의 자리를 대신하신 겁니다. То есть Христос находится на месте грешника. 그렇기 때문에 우리가 주님의 영광된 자리를 차지할 수 있다는 거예요. Поэтому уже имеем право найти место славы под Богом. 종인 오네시모가 그 빛을 탕감받고 바울처럼 행세할 수 있었던 겁니다. То есть вот этот Анисим, который был когда-то грешником, да, теперь он получил прощение, он теперь находится в положении апостола Павла. 왜 그렇게 된 거예요? Вот почему это происходит? 그가 불의를 한 것이나 빚진 것이 있으면 내게로 회개하라고 얘기했습니다. Потому что Павел сказал, ну сочни это на мне, если он в чем-то согрешил, то есть Анисим, что-то украл у тебя. 오네시모의 모든 잘못이 바울에게 옮겨진 겁니다. То есть то, что неправильно поступил этот Анисим, все это переходит на Павла. Павел берет на себя всю ответственность. 그래서 저를 영접하라고 얘기할 수 있었던 겁니다. Поэтому он имел полное основание говорить Филимону, чтобы он принял Анисима. 그리스도인은 주님이 차지해야 될 마땅한 자리에 있게 된 겁니다. То есть то же самое, и мы находимся в таком месте, когда мы должны, естественно, искать Иисуса Христа. 그리스도인은 그리스도 안에 있는 거예요. Потому что христианин находится во Христе Иисусе. 믿음을 가진 사람은
죄인인 개인으로 보지 않고 예수 그리스도로 보신다는 약속인 겁니다. То есть верующий человек теперь видит не грешного человека в каждом человеке, он видит Иисуса Христа. Это наше, наверное, обетование перед Богом. 하나님이 우리를 무엇보다도 사랑하신다는 것을 증거하시는 То 거거든요. есть это свидетельство того, что насколько Бог любит нас больше всего. 우리는 예수 그리스도의 사랑하시는 자 안에서 하나님께 받아들여진 겁니다. И мы приняты Богом, находясь во Христе, возлюбленном Сыне Иисуса Христа. 우리 개인으로 받아들여진 게 아닙니다. То есть Он воспринимает нас уже не как просто личности, индивидуум. 에베소서 1장 6절입니다. Послание к Ефесянам, 1장 6절입니다. 1 глава, 6 стих. Страница 234, к Ефесянам, 1 глава, 6 стих. 234. «В похвалу славы благодати Своей, которую Он облагодатствовал нас в возлюбленном». 그의 사랑하시는 자 안에서 우리에게 거저 주시는 바라고 되어 То 있습니다. есть облагодатствовал нас возлюбленным. 하나님이 우리에게 베풀어 주신 모든 은혜는 그의 사랑하시는 자 안에 우리가 있기 때문입니다. То есть слава благодати заключается в том, когда мы находимся в Его благодати, внутри в Нем. 그래서 바울은 자신처럼 영접하라고 얘기했던 거고요. И поэтому Павел говорит, что прими Анисима как меня. 예수님은 우리에게 하나님께서 우리를 예수님처럼 받아들이기를 원하셨던 겁니다. То есть Бог, наверное, хотел, чтобы мы воспринимали Иисуса Христа как Бога. 자, 그런데 빌레몬이 오네시모를 만났을 때 다시 만났을 때 한 번만 받아들였을까요? Но как вы думаете, вот Филимон только один раз принял Анисима, когда тот пришел к нему? 아닙니다. Я думаю, что нет. 사도 바울은 영원히 영접하라고 얘기하고 있습니다. Потому что Павел тут ему подсказывает в письме, чтобы он принял его навсегда. 자, 15절입니다. В 빌레몬서. 15 стихе Филимону послании. «Не как уже раба, но выше раба, брата возлюбленного, особенно мне, а тем больше тебе и по плоти, и в Господе». 자, 오네시모를 바울처럼 받아들이되 영원히 받아들이라고 얘기하고 있는 겁니다. То есть речь идет о том, что ты принимаешь Анисима, но ты принимаешь как Павла, и тем более навсегда, навечно. 왜 이렇게 말씀하셨을까요? Почему он говорил так? 거듭난 그리스도인들은 영생을 얻었을 뿐만 아니라 영원히 안전하다는 것을 얘기하고 있는 То 겁니다. есть речь идет о том, что возрожденные люди принимают не только вечное искупление, но они находятся постоянно в этом состоянии. 하나님의 선택한 민족 이스라엘도 민족적으로 하나님께 영원히 받아들여지는 겁니다. Вот то же самое избранный Божий народ, Израиль, да, он тоже находится, то есть Бог и принял этот народ, в общем-то, навсегда, надолго. 민족적으로 그렇다는 겁니다. То есть вот как нацию, народность. 그래서 이 세상에서 이스라엘은 영원히 없어지지 않는 И 거예요. поэтому я хочу сказать, что Израиль как страна, она будет, израильтяне будут всю жизнь на этой земле. 마찬가지로 그리스도인들도 영원히 받아들여진 То же 겁니다. самое, и мы принимаемым Богом навсегда, если мы христиане. 성경을 기록한 목적도 우리에게 영생을 주기 위해서입니다. И Библия, цель Библии, значит, описание Библии, чтобы дать нам жизнь вечную. 우리가 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 얻은 것은 영원한 생명이라고 성경은 얘기하고 То, что мы 있습니다. получаем через веру в Иисуса Христа, Бог говорит, что мы получаем через это вечную жизнь. 요한복음 3장 Евангелие от Иоанна, 3 глава, 15절 16절입니다. 15 и 16 стихи, страница 103, и от Иоанна, 3 глава, 15 и 16 стихи. Читаем. «Дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную». 조건은 딱 한 То 가지입니다. есть одно тут условие. 저를 믿는 자마다 영생을 얻게 하려 함이라 그랬습니다. Верующий в Него имел жизнь вечную. 짧은 말이지만 중요해요. То есть насколько кратко, насколько важно здесь. 성경은 평생을 교회 다니는 사람마다 영생을 얻는다고 돼 있지 И в 않습니다. Библии
не написано, как тот человек, который вечно ходит в церковь, будет иметь вечную жизнь. 세례를 받는 사람마다 영생을 얻는다고 돼 있지 Не 않습니다. написано, что только крестившиеся будут иметь жизнь вечную. 자, 목사마다 영생을 얻는다고 돼 있지 И не 않잖아요. написано ведь, что только пастыри будут иметь жизнь 선행을 вечную. 행하는 자마다 영생을 얻는다고 돼 있지 И не 않습니다. написано, что только тот, кто творит добро, будет иметь жизнь вечную. 조건 한 가지예요. А есть только одно 믿는 условие 자입니다. – верующий в Него. 그래서 영원히 멸망치 않도록 하기 위해서입니다. Чтобы не погиб, но имел жизнь 5장 вечную. 24절 보시죠. Давайте посмотрим там же от Евангелия от Иоанна, 5 глава, 24 стих. 106 страница. 5 глава от Иоанна, 24 стих. «Истинно, истинно говорю вам, слушающий Слово Мое и верующий пославшего Меня имеет жизнь вечную, и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь». 우리에게 큰 위로가 되는 Насколько 말씀이잖아요. это огромное утешение для нас. 방법은 한 가지입니다. Но только один способ тут. 내 말을 듣고 믿는 자가 영생을 얻은 거예요. Только слушающий Слово Мое. Да? 참된 Понимаете? 믿음을 얻는 방법은 한 То 가지뿐입니다. есть, чтобы получить истинную веру, что надо делать? 믿음은 들음에서 난다 То есть 그랬어요. вера идет от слушания. 들음은 그리스도의 말씀으로 А 말미암은 слушаем, 겁니다. слушаем Слово Божье. 주님의 복음을 듣고 믿었을 때 영원한 생명을 얻는 И 거예요. когда ты слушаешь благую весть Господа нашего, когда ты услышал и поверил, вот тогда будешь иметь жизнь вечную. 심판에 이르지 И 아니합니다. ты не переходишь уже на суд, не приходишь, 사망에서 생명으로 옮겼다고 되어 но ты 있습니다. переходишь от смерти в жизнь. 너무도 확실한 거예요. Насколько четко тут и ясно. 10장 28절 29절입니다. 10 глава от Иоанна, 28-29 стихи. 10장 28절 29절입니다. 10 глава, 28-29, 115 страница. От Иоанна 10, 28-29. «И я даю им жизнь вечную, и не погибнут вовек, и никто не похитит их из руки моей. Отец мой, который дал мне их больше всех, и никто не может похитить их из руки Отца моего». 예수님을 믿는데 부분적으로 믿는 사람들이 있습니다. Вот есть люди, которые веруют в Иисуса Христа, но веруют как-то частично. 그들은 избирательно. 동일하게 교회에 다닙니다. Вот что интересно, они все ходят в церковь, 그들은 동일하게 하나님을 믿습니다. они все веруют в Бога, 그들은 동일하게 성경을 они 배웁니다. все изучают Библию, 동일하게 기도합니다. и все они молятся, 교회 안에서 동일하게 봉사하고 살아갑니다. и все они служат церкви, живут церковной жизнью. 그런데 주님 앞에 서면 문제가 있어요. Но когда они станут перед Богом, тут возникает проблема. 그들은 종살이하고 있는 겁니다. На самом деле получается, что они живут как 그들의 рабы. 마음 속에는 두려움이 남아 있는 Как 겁니다. рабы. Почему? Потому что в душе еще остается какой-то страх у них. 왜 두려움이 남아 А 있을까요? от чего остается этот страх? 예수님을 부분적으로 믿고 있기 때문에 그렇습니다. Потому что, наверное, веруют в Иисуса Христа как бы частично, избирательно. 성경은 분명하게 А 선언합니다. Библия тут явно говорит, 저희에게 영생을 주노니 영원히 멸망치 아니한다고 되어 있어요. и я даю им жизнь вечную, и не погибнут вовек, написано. 내가 받은 구원이 영원히 안전하다는 사실을 마음속에 새기고 사는 게 필요합니다. То есть поэтому насколько это важно, даже на всю жизнь запомнить, что я живу в благодати, то есть я спасенный человек. 이 사실이 마음에 새겨졌을 때 비로소 참된 평안과 기쁨이 찾아오는 И 거예요. когда вот эта мысль, она засядет у тебя крепко в сердце твоем, вот тогда ты будешь жить уже спокойно, умиротворенно в этой жизни. 영원히 안전하다는 것이 마음속에 새겨져 있지 않는데 평안하다, 기쁘다라고 얘기하는 것은 거짓된 감정에 불과한 Вы 겁니다. знаете, вот когда нет вот этого на самом деле успокоения, основанного на моем мышлении, заверении, что я спасенный человек, и когда я говорю, что я спасенный и так далее, или радость, на самом деле это получается, что только слова и все, эмоции от них. 이 사실을 조금 강조드리고 싶어요. И вот хочется немножко остановиться на этом факте, 왜? 교회 가운데 이와 같은 사람이 너무도 많기 때문입니다. потому что вот в наших современных церквах слишком очень много таких людей. 이와 같이 우리가 주님 앞에서 영원히 안전하다는 사실을 확신하지 못하면 결코 주님이 주신 참된 평안과 참된 기쁨을 누릴 수 없게 돼 있는 겁니다. То есть получается так, что если не будет во мне вот этой мысли, что я имею жизнь вечную и не погибну вовек, на самом деле у меня нет вот этого спокойствия, и я не могу истинно радоваться этой жизни всему. 이것이 바울이 오네시모를 영원히 영접하라고 빌레몬에게 얘기한 이유입니다. Вот почему апостол Павел говорил, чтобы Филимон принял Анисима навсегда, навечно его. 주님이 우리를 영접해 주시는 것도 영원입니다. То же самое и Бог
воспринимает нас, Он принимает нас навечно, навсегда. 이와 같은 확신이 있는 사람이 주님 앞에서 거룩한 생활을 하고 주님의 말씀을 쫓아 살아가는 거예요. И, естественно, человек, который имеет уверенность в этом, он будет автоматически стремиться к Слову Божьему и жить по Слову Его. 이와 같은 믿음을 얻은 사람이 자기를 즐겁게 하지 않고 주님이 기뻐하시는 삶을 살아가게 돼 있는 겁니다. И автоматически получается так, что человек, имеющий такую веру, он будет радовать уже не себя, а будет стремиться радовать Господа 그래서 нашего. 이 빌레몬서를 통해서 우리의 구세주 예수 그리스도에 대한 복음을 우리에게 설명하고 계신 겁니다. На самом деле, послание Филимону – это, наверное, благая весть к нам, благая весть Иисуса Христа. 이 세상에는 그리고 불행하게도 교회 가운데에는 오네시모에게 베푼 것과 같은 은혜를 겪지 못한 사람들이 틀림없이 있습니다. Я точно говорю, что вот именно в наших церквах, вот вообще в современных церквах есть люди, которые вот не имеют вот такую благодать, которую имел Филимон. 방법은 한 가지입니다. А ведь есть только один способ. 자신이 하나님 앞에 빚진 자라는 것을 인정하는 Прежде 겁니다. всего, я должен осознать, что я должник перед Богом. 하나님의 의인 예수 그리스도를 받아들이는 것 외에는 아무런 방법이 없는 거예요. И я могу быть спасен, наверное, только благодаря вот этой благодати, которую дает мне Господь. Нету другого способа, только заслуга Иисуса Христа. 오네시모와 같은 은혜를 겪은 사람들이 주의해야 될 것도 있습니다. Но как раз те люди, которые получают спасение, наверное, как благодать, как Анисим, они должны о чем-то задуматься. 자신의 그 죄들, 그 빛을 자신의 삶에 기록해 두지 마세요. То есть не помните постоянно о своих согрешениях, грехах каких-то. Ну пусть они не будут записаны в вашей книге жизни. 어떤 그리스도인들은 하나님이 십자가를 통해서 기억지 아니한 것을 항상 기억하고 있는 사람들이 있습니다. Сколько людей, христиане, тем более, да, вот то, что Бог уже не помнит, вот эти грехи наши, а мы всю жизнь помним их. 자신의 죄를 항상 기억하고 살아요. Постоянно вспоминаем о них. 그런데 하나님이 기억하기 원하는 것은 잊어버려요. А вот то, что Бог хочет от нас, чтобы мы запомнили, вот это мы не помним. 하나님이 뭘 기억하길 А 원하십니까? вот что Бог хочет, чтобы мы помнили? 십자가의 공로를 기억하길 А 원하십니다. заслуги креста. Он хочет, 예수 그리스도를 바라보기를 чтобы 원하십니다. мы смотрели всегда на Иисуса 오직 Христа. 십자가를 붙잡기를 Чтобы 원합니다. только держались за этот крест. 구원받을 때도 십자가고 구원받은 이후에도 십자가를 붙잡기를 원하시는 И когда 거예요. получаем это спасение, и после спасения, чтобы всегда держались только за крест Иисуса. 십자가를 기억하고 십자가를 붙잡지 않으면 자신의 죄밖에 기억되는 게 없는 거예요. Естественно, если мы не будем помнить о кресте, не будем держаться за этот крест, остается думать только о своих согрешениях. 하나님은 우리의 죄목을 낱낱이 기억하지 않으십니다. Ведь Бог же не записывает каждый наш грех. 이 부분에서 사단이 끼어드는 거예요. Но, к сожалению, в этот момент входит сатана. 사단은 계속해서 우리의 마음과 생각 속에 과거의 죄를 기억나게 Он же как 합니다. хочет, чтобы мы всегда помнили о своих согрешениях, то, что было в прошлом, 그것으로 말미암아서 낙담하게 합니다. чтобы мы падали духом из-за этого, 방황하게 합니다. чтобы мы были растерянности, 죄책감에 사로잡히는 Вот 것을 всегда, 즐거워하는 거예요. чтобы чувствовали всегда вот это угрызение совести за свой согрешенный грех. Вот этому как раз радуется сатана. 그래서 자신의 빚을 주님이 기억지 않으니까 우리도 다 지워버려야 되는 거예요. Но если Бог уже не помнит о наших согрешениях, так почему бы и нам не забыть о них? 주님은 그리스도인이 불필요한 죄책감에 시달리는 것을 원치 않습니다. Ведь Бог не хочет, чтобы Иисус умер на кресте вот из-за этих грехов, которые не будут прощены, чтобы мы всегда жили только с этим чувством греха. 두 번째로 지워버려야 될 게 있어요. И второе, что мы должны, наверное, вычеркнуть. 오네시모에게 베푼 동일한 은혜를 받은 사람은 두 번째로 꼭 지워버려야 될 게 있습니다. Вот если получили вот такую же благодать, какую получил Анисим, мы должны забыть о двух вещах. 다른 사람들이 내게 행한 그 죄를 기억하지 마십시오. 지워버리세요. Но забудьте вот о том согрешении, которое человек сделал по отношению к тебе. Зачем помнить об этом? 마음과 생각 속에서 다른 사람들이 자신에게 행한 나쁜 말과 행동 다 지워버리세요. Ну забудьте, не помните постоянно о том, что другой человек сделал вам что-то плохое, чем-то обидел словом, делом. 그렇게 되었을 때 참된 평안과 기쁨 가운데 있게 되는 Вот 겁니다. тогда уже вы будете жить в истинной радости, в истинном успокоении. 그것이 То есть 주님이 원하시는 거예요. покое. Вот то, что как раз хочет Господь от нас. 그것이 사랑을 입은 사람의 특징입니다. Вот тогда мы как раз, это и есть особенность людей, облеченных в любовь Божью. 고린도전서 13장 5절입니다. Давайте вернем, посмотрим 1 Коринфянам, 13 глава, 5 стих, 214 страница. Глава любви, 13 глава, 5 стих.
не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла. 자, 그리스도인에게 합당한 애절이라는 게 있는 겁니다. Вот есть любовь, да, которая, в общем-то, она является Христовой. 그리스도인들이 서로 인사하지 않는다. А когда христиане не здороваются друг с другом, 자, 무례히 행하는 это 거잖아요. означает, что они бесчинствуют. То 성도에 есть 합당한 애절이라는 건 반드시 있는 겁니다. грубые, да? А если человек, ну, уже верующий, ну, уже должен иметь какое-то чувство постороннему человеку, то есть чувство любви, тем более христианину. 자, 그것이 사랑입니다. Это и будет любовью. 젊은 사람이 노인을 공경하는 거 마땅한 애절이잖아요. То же самое, это чувство любви, когда молодые люди проявляют любовь, уважение к людям старшего возраста. 노인이 젊은 사람을 귀하게 여기는 거 성도의 마땅한 애절입니다. То есть любой христианин, если он старше, если он хорошо, ну, радуется, наверное, успехам молодых людей, это тоже естественно. 겸손 가운데 서로가 서로를 귀하게 여기는 거 당연한 애절입니다. Когда ты скромно, ты так вот радуешься успеху другого человека, это тоже естественная любовь. 자기의 유익을 구하지 않는 거예요. То есть не ищет своего еще. 그리스도인은 주님의 유익을 구합니다. Христианин, он ищет Божьего. не 그 다음에 своего. 다른 사람의 유익을 구합니다. А потом уже будет искать другого, то есть чтобы было полезно для другого человека. 항상 그리스도인의 삶 가운데서 자기 자신은 마지막이에요. То есть когда, если ты христианин, да, живешь, ты всегда думаешь о себе только в последнюю очередь. 그것이 사랑이라고 얘기하고 Вот 있습니다. тогда мы можем говорить, что это и есть любовь. 그리고 악한 것을 생각하지 않는다 그랬죠? Не мыслить зла тут написано. 악한 생각들이 우리 마음 가운데 무시로 찾아옵니다. Но, к сожалению, столько злых каких-то мыслей постоянно сопровождают нас, злые мысли. 말로 표현하기 힘든 악한 생각들이 우리 마음 속에 무시로 찾아온다는 거 경험할 겁니다. То есть, наверное, каждый из вас испытывал, когда вот какие-то злые, нехорошие мысли постоянно они возникают в нашем мозгу. 그 중에서 형제 자매들을 향한 것이 있을 수 А еще 있어요. не дай Бог, если вот эти злые мысли направлены к моим братьям, сестрам. 교회 가운데서 내게 나쁜 말 하는 사람, Вот есть люди, которые, допустим, плохо говорят обо мне в церкви. 내 за존심을 건드리는 사람, То есть задевает мое чувство достоинства. 나를 항상 기분 나쁘게 하는 То есть 사람, постоянно мне портят настроение. 여러분 있을 수 있습니다. Могут быть такие люди у вас тоже. 많은 사람들이 교회를 오해합니다. И как часто люди, ну, не так воспринимают церковь. 항상 교회 가운데는 아무 문제가 없어야 된다고 Они 얘기하는 거예요. считают, что церковь должна быть идеальной, 교회 совершенно, что 안에서는 никаких проблем там, 사랑만 있어야 된다. что там должна быть только любовь, 교회 안에는 겸손만 있고 온유만 있어야 что 된다. только смирение, кротость там должна быть. 완전히 이거 교회를 오해하고 Вы 있는 знаете, 겁니다. совершенно люди неправильно понимают, что такое церковь. 교회는 Что церковь, на самом деле, 구원받은 죄인들의 모임입니다. это просто собрание грешников, но получивших спасение. 각자 단점과 약점이 있어요. И у каждого есть недостатки, достоинства свои. 각자가 잘못한 게 있어요. Каждый имеет право, наверное, что-то неправильно сделать. 우리가 다른 것은 구원받은 죄인이라는 것뿐입니다. Единственное, что мы отличаемся от мирских людей, что мы тоже грешники, но спасенные. 교회가 조용한 것은 이상적인 모습이에요. Ну, конечно, когда в церкви, допустим, все тихо, это идеальная церковь. 그러나 실제로 주님이 허락하신 교회에는 Но в реальности 항상 문제가 있습니다. Вот та церковь, которая поставлена Богом, все равно там есть какие-то проблемы. 갈등이 있고 다툼이 Есть 있습니다. какие-то конфликты, противоречия, распри. 자존심 상하는 일도 있어요. Когда, допустим, унижает твое достоинство, 마음 상하는 일도 많이 обижает, 있습니다. ты получаешь рану душевную. 여러분 그거를 정상으로 생각하셔야 됩니다. Но мы должны вот это воспринимать как нормальные вещи в церкви. 주님은 신령한 돌입니다. А Бог, конечно, это священный камень. 구원받은 사람도 돌이라고 돼 있습니다. И 성경에. мы, спасенные люди, в Библии написано, что тоже являемся камнями. 돌의 모양이 다양하잖아요. Но ведь камни имеют каждый свою форму. 여러분 어떤 돌입니까? Вот вы какую форму имеете камни? 우리는 구원받았을 뿐 모난 돌이에요. То есть мы являемся вот таким камнем, получившим спасение. 자, 모난 돌은 항상 문제가 됩니다. 모난 돌이. 모난 돌, 뾰족한 돌. А вот эти краеугольные вот такие с камнями, остроугольный камень мы представляем. 자, 모난 돌끼리 모였으니까 얼마나 서로를 Ну, и 찌르겠습니까? представляете, если, допустим, все мы камни с этими острыми углами, ну, насколько мы будем друг друга постоянно 얼마나 колоть, 서로와 부딪히겠습니까? насколько мы будем часто сталкиваться. 그런 과정들을 통해서
매끈한 돌로 변화가 되는 거예요. Но как раз вот через такие процессы мы становимся гладкими камнями. 부딪힘이 많으면 많을수록 더욱더 매끈해지는 겁니다. Чем больше мы будем сталкиваться, тем больше должно быть гладкости. 자, 모난 돌이 достигать. 둥근 돌로 변화가 되는 То есть вот 거예요. этот остроугольный камень должен превратиться в вот этот округлый камень. 얼마나 둥그러졌느냐가 그 사람의 믿음의 То 성장도입니다. есть по округлости этого камня можно судить о его вере, насколько у него возросла вера. 자, 틀림없이 그렇습니다. Ведь разве не так? 하나님이 우리를 그래서 하나로 모아두신 Вот 거예요. поэтому Бог собрал нас воедино в церкви. 그 всех 이상한 일이 разных. 아닌 겁니다. Это не что-то удивительное, 자, это 그래서 естественно. 그렇지만은 우리가 실제로 마음과 생각 속에서 그 자신에게 행한 나쁜 말이나 어떤 생각들을 내가 기억하고 있는 것은 좋은 게 아니에요. 그건 사랑이 아닙니다. Ну, знаете, наверное, не будет любовью с моей стороны, когда я буду постоянно помнить, что мне сделали что-то плохое, вот тот человек или этот человек, что-то обидел меня. Вот если буду помнить, это плохо. 우리가 성찬에 참여할 때도 한 떡에 참여한다 그러죠. Посмотрите, когда мы участвуем в вечере Господней, мы же принимаем один хлеб. 자, 빵 하나가 되기 위해서는요, 곡식 알갱이들이 굉장히 큰 아픔을 겪는 겁니다. А чтобы создать один хлеб, сколько там было труда, сколько жертвы было, вот каждого пшеничного зерна. 곡식 알갱이 하나하나가 다 완전히 빠지지 않으면 하나로 엉겨 붙을 수가 없게 돼 있는 거예요. И если какое-то зерно выпадет из вина, то не может образоваться один целый хлеб. 자, 교회 가운데는요, 얼마나 용서하고 얼마나 희생해야 되는 일이 많은 겁니다. Поэтому вот сколько церкви, мы должны еще работать над собой, сколько жертвы должны быть, сколько усилий с нашей стороны. 그것이 한 떡이 되기 위한 과정입니다. Чтобы вот этот процесс создал, наверное, в итоге единый хлеб. 모난 돌이 둥근 돌이 되기 위한 과정이에요. Чтобы вот этот остроугольный камень превратился в гладкий камень. 주님이 피로써 우리를 구속하셨다면 틀림없이 그리스도인 각 사람에게 그와 같은 일이 있었을 것이고 지금도 있을 겁니다. Если Бог по необходимости создал нас, да, христианами, чтобы мы были спасенными, то значит Он, естественно, имел в виду, чтобы мы вот так и жили, как я говорил об этом раньше. 가끔은 교회 가운데서 아니 구원받은 사람이 어떻게 그럴 수 있느냐고 얘기합니다. Ну, как часто мы говорим, да, ну, человек спасенный, ну, как он может так поступать? 구원받은 사람 특별하다고 생각하지 마셔요. А давайте не будем думать, что если он спасен, он какой-то особый человек. 천국에 갈 사람인 거 틀림없습니다. Единственное, что он обязательно попадет в Царство Небесное. 구원받지 않은 사람이 내게 문제 뒀을 때 마음에 문제 하나도 안 돼요. И когда неспасенный человек что-то мне плохое делает, я не должен из этого делать проблему. 구원받은 사람이 내게 문제 주면은요 심각해집니다. А вот когда спасенный человек что-то мне сделает, я уже становлюсь не знаю как. 왜 하나님이 Воспринимаю это 그렇게 по-другому. 해두셨을까요? И думаешь так, ну почему Господь так сделал? 마음에 심각하게 문제가 되어야 그 사람의 그리스도인답지 못한 것들이 그 경험을 통해서 변화가 되는 거예요. 주님의 사람으로. И когда вот этого я не понимаю, я уже понимаю, то есть получается так, что я должен работать над собой постоянно перед Богом, чтобы приблизиться к Нему. 아무개 형제, 아무개 자매 이해 안 된다. Вот когда я говорю, что я вот не понимаю этого брата, не понимаю эту сестру, 아, 우리 목사님도 이해 안 된다. а тем более не понимаю пастора. 이해 다 되면은요 성장은 없습니다. Вы знаете, когда я все буду понимать, роста не будет. 그 주님이 우리를 한 군데 모아두신 이유 중에 하나거든요. То есть одна из причин, вот почему Господь собрал нас всех таких разных в одно место. 물론 교회 가운데서 악한 모양으로 쓰이는 것은 좋지 않습니다. Ну, конечно, я не хочу сказать, что когда человек мыслит зло или поступает по-плохому в церкви, что это хорошо. 특별히 내 마음과 생각 가운데 그런 어떤 좋지 않은 것들을 기억해 두는 거, 기록해 두는 거 좋은 게 아니에요. А тем более всегда помнить о том, что я что-то сделал плохое или другой сделал что-то плохое по отношению ко мне, это недостойно, наверное. 자, 빌레몬이 오네시모가 내 종이었고 내 돈 훔쳐갔다는 거 평생 기억하고 있으면은 오네시모하고 어떤 교제가 Ну, 되겠습니까? представьте себе, Филимон все время напоминал о том, что Анисим сделал такое-то, что украл у него. Но какое тогда было бы святое общение между ними? 그래서 은혜를 겪은 사람은 자신의 죄도 기억지 않아야 되지만 다른 사람의 것도 기억지 않는 것이 반드시 필요한 И 겁니다. поэтому, если получил человек благодать, он, естественно, не должен думать ни о том злом, что сделал другой человек по отношению к тебе, либо то, что ты сделал когда-то плохое. 그렇게 되었을 때 바울에게 찾아온 평안과 기쁨이 있게 되는 겁니다. Когда ты будешь вот так вот жить, тогда и будет тот мир и покой, который всегда сопровождал апостола Павла. 자, 20절 빌레몬서 20절 21절 한번 20, 읽어보죠. 21 стихи послания к Филимону.
Так, брат, дай мне воспользоваться от тебя в Господе, успокой мое сердце в Господе. Надеясь на послушание твое, я написал тебе, зная, что ты сделаешь и более, нежели говорю. 이 빌레몬은 바울에게 평안과 기쁨을 얻게 한 거거든요. То есть Филимон хотел, наверное, чтобы... Just a moment. Успокой мое сердце в Господе. То есть Павел хотел, чтобы Филимон успокоил его сердце. 자, 우리도 동일한 은혜를 겪었습니다. Вот мы все получили одну и ту же благодать. 은혜를 겪은 사람답게 주님 앞에서 살아가는 일이 필요한 거예요. И поэтому мы, как получившие благодать, должны уже жить достойной жизнью перед Богом. 자, 우리 안에 하나님의 의가 새겨져 있다는 거 기억하시고요. Давайте будем помнить о том, что праведность Господня, она находится в сердце нашем. 그 의가 이제는 우리 생활 가운데 드러나도록 살아가는 삶이 필요한 겁니다. И теперь мы должны жить так, чтобы вот эта праведность Божья, она проявлялась в нашей жизни. 복음을 전하는 것도 그 중에 한 가지거든요. Поэтому как раз одним из этих является наше благовествование. 오네시모가 빌레몬이 베푼 그 은혜를 날마다 얘기하지 않았을까요? Но как вы думаете, Анисим вот всегда или Филимон всегда ли напоминал Анисиму о благодати? 자, 그것이 우리 앞에 당한 일인 겁니다. А вот я считаю, что мы как раз из этого должны для себя сделать вывод. 예, 함께 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 거룩하신 하나님, 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Святостный Господь Бог, благодарим Тебя, что Ты собрал нас в одном месте здесь. 주님의 말씀으로 저희를 더욱더 거룩하게 하여 주시옵소서. И сделал так, чтобы Слово Твое, оно больше и больше освещало нас. 주님의 은혜와 말씀을 통해서 마음이 변화가 되고 삶이 변화가 되어서 주님의 사람으로 더욱더 합당한 삶을 살아가게 하여 주시옵소서. Сделал так, чтобы через Слово Твое, через Твою благодать мы еще больше жили достойной жизни, как христиане перед Тобою. 우리의 남은 삶을 주님과 주님의 복음과 교회를 위해서 살아갈 수 있도록 늘 깨우쳐 주시고 인도해 주시옵소서. Господь, всегда пробуждай нас и веди нас, чтобы мы остаток своей жизни посвятили служению Тебе, чтобы еще больше могли проповедовать. 우리의 남은 모든 삶이 주님께 영광의 찬미가 되게 하여 주시옵소서. И чтобы весь остаток нашей жизни был во славу Тебе, наш Господь. 교회가 더욱더 하나가 되어서 주님의 복음을 증거하도록 인도해 주시옵소서. Веди, Господь, чтобы наша церковь стала единым целым, чтобы мы еще больше подвязались в благовествовании. 교회 가운데 어려움을 겪고 있는 사람들 주님 그 마음을 위로해 주시옵소서. Господь, ободри сердца тех людей, которые испытывают трудности в нашей церкви. 교회 가운데 병으로 앓고 있는 사람들 하루빨리 일으켜 주셔서 함께 복음의 대열에 참여하도록 인도해 주시옵소서. Исцели, Господь, у тех людей, которые физически сейчас немощны, Господь, чтобы они могли тоже присоединиться к благовествованию. 우리에게 베풀어 주신 모든 은혜에 감사하며 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. С благодарностью за всю благодать, которую Ты даешь нам, Господь, во имя Иисуса Христа мы молимся. 아멘. 예, 찬송가 116장 같이 하겠습니다. Гимн номер 116. 찬송가 한국 찬송가는 168장입니다. 116. Боже, да будет воля Твоя. 저긴데 116. 아, 요겁니다. Извините, это не та книга. Час, когда труба Господня, да? 네, 잘 됐습니다. И настанет вечно светлая заря, и меня Он всех спасенных перекличкой повторит. Там по милости Господней буду я на небесной перекличке, на небесной перекличке, на небесной перекличке. Там милости Господней буду я. В день блаженный воскресенье всех умерших во Христе, во дворении их в обители Христа. Всех святых, омытых кровью, пролитой на кресте, созовет и назовет, отвечу я. На небесной перекличке, на небесной перекличке, на небесной перекличке.
부을 때에 잔치 Господней буду 참여하겠네. я. Дай 주님 трудиться 다시 для 오실 Тебя, 날을 Господь, 우리 любовью 알 수 всем 없어. служить, с утра 항상 раннего и 기도하고 до 깨어 заката 있어서 дня. А когда 기쁨으로 все лишь 보좌 работу 앞에 ты 우리 внизую ты 나가서도 сложить, на небесный 그때까지 ключ 참고 тогда предстану 기다리게. я. 나 На 팔 부을 때 небесной 나의 перекличке, 이름 на 나팔 부을 때 небесной 나의 перекличке, 이름 на 나팔 부을 небесной 때 나의 перекличке. 이름 Да по милости Господней буду я. 예, 잠깐 제가 좀 잠깐 광고하겠습니다. Позвольте сделать объявление краткое. 지금 루바자매님 아파 계셔서 Наша сестра Люба еще болеет. 많은 기도가 필요합니다. Значит, требуется ваша молитва усердная. 그래서 특별히 오늘은 우리 따찌아나 자매님 고생해 주셔서 감사드립니다. Спасибо вашим покорным слуге. 그래서 금요일 날 우리가 성경 공부를 쭉 해왔는데 통역하시는 분이 없어서 당분간 루바자매님 퇴원하실 때까지 금요일 성경 공부는 잠시 중단하겠습니다. И те занятия по Библии, которые мы проводим по пятнице, поскольку сейчас Люба больна, ее не будет, давайте следующую пятницу мы отменим 그리고 на время. 지난주부터 그 어린 아이들 그 2층 소강당에서 관리하고 있습니다. 2층 소강당, 작은 На 강당. втором этаже, значит, с той недели мы проводим занятия с детьми маленькими. 자, 그래서 앞으로는 그 대강당에 가능하면 малом 어린 зале. 아이들 출입을 안 할 수 있도록 그렇게 조금 도와주십시오. И, пожалуйста, 말씀 последите 시간에요. во время богослужения, чтобы дети в большом зале не находились. У них там маленький, небольшой зал на втором этаже для них. 그리고 우리 지금 전도인들 공부하는 방이 있지 않습니까? Есть помещение, где обучаются у нас проповедники. 오전 10시부터 4시 반까지는 전도인들이 그 공부를 하기 위해서 마련한 방입니다. Это помещение специально для того, чтобы проводить занятия среди проповедников. Там время у вас определенное. 그래서 그 시간에는 상담할 일이 아니면 출입을 조금 삼가해 주셨으면 И, 좋겠습니다. пожалуйста, в это время, если у вас нет надобности, чтобы проконсультироваться, пожалуйста, не мешать. 목사님 다른 광고 혹시 있으세요? Есть ли у пастора еще объявления дополнительные? 없으면 오늘은 교제가 없는 날이기 때문에 식사하시고 자유롭게 조금 교제하시고 돌아가시기 바랍니다. Сегодня, значит, поскольку официального часа общения не будет, поэтому после обеда краткого можете сами находиться, общаться и потом по домам.